Друзья, всем привет! Это очередной выпуск канала Kurtis Crazy Train. Хочу сразу сказать, что не всегда все получается сказать, что-то забывается, что-то как-то кажется в момент монтажа не очень хорошо получившимся или, может быть, даже глупым. Но, извините, это все-таки не текстовая рецензия, не рукописная. Здесь приходится еще говорить и за языком следить, поэтому, может быть, рецензии получаются не совсем развернутыми. Сегодня мы продолжаем вас знакомить с релизами лейбла Satanat Records. Сегодня это группа Хайсем, проект из Донецка. Это проект одного человека, Андрея Толока. На этом альбоме ему помогают еще 3 музыканта. Название альбома я не буду озвучивать, потому что боюсь тут запутаться совсем, потому что тут что-то на якутском языке, и кажется, альбом посвящен какому-то якутскому эпосу, какая-то вот такая тема здесь присутствует. На оформлении некое существо в капюшоне, я так и не понял, кто это. Здесь и крылья есть, и рога, и какие-то щупальца. Поэтому, если у вас будут мысли о том, что же здесь изображено, пишите в комментариях, обсудим, что это за зверь такой, или что это вообще за существо такое. Теперь поговорим о главном, именно о музыке. Здесь на альбоме всего 4 трека, они длинные, где-то от 10 до 14 минут. Если говорить очень упрощенно, то это или black metal, или black death metal, но мы-то упрощать не будем, зачем, мы скажем все как есть. На самом деле это очень-очень мелодичный, навороченный став. Мне показалось, что местами гитарная работа очень перекликается с гитарной работой Дэна Свена и Edge of Sanity. Такие, знаете, вот, полупрогрессивные вещи. Я бы даже сказал, что это, наверное, все-таки, можно сказать, что это и прогрессив black metal, как-то так. Вокал на альбоме, он почти всегда одинаковый. Это такой достаточно злобный скрим, похожий на Immortal, где-то вот так мне показалось. И чистый вокал встречается мужской, кстати, очень неплохой. И в одном месте проскочила женская сопрано. Вот оно внесло некий диссонанс в мои ощущения. Я бы скорее маленький минусик бы за него поставил. Но автору виднее, может быть, и я ошибаюсь, может, я не в то время слушал, не в том настроении. Если говорить о маленьких изюминках, то в одном месте были органные партии, понятно, здесь тема Якутии прослеживается. И в третьей, по-моему, песне проскочил такой некий техногенный риф или техногенное соло, которое мне напомнило творчество группы Voivod. Резюмируя, скажу, что это офигеннейший альбом. Я уверен, что вот его-то я точно буду переслушивать и положу в машину, и буду время от времени к нему возвращаться. Потому что именно вот такие вещи, которые наполнены и смыслом, и мелодикой, и отлично записаны, и имеющие технические в себе всевозможные преимущества, их приятно слушать много раз. И чем больше раз будешь слушать, тем все больше и больше будешь проникаться. Следующий диск — это группа Abigorум. Теперь это уже точно группа. В предыдущем обзоре или в одном из предыдущих я уже показывал сплит Abigorум с проектом Streetborg из Австралии. Но сейчас он в свой проект взял еще, пригласил, или они сами, может быть, вторглись. Это 2 немцев из Бранденбурга. Сандра играет на басу, и Тино, он играет на гитаре и сочиняет и поет тексты. Ссылку на предыдущий обзор того сплита я вам положу в первом посте. На обложке и вообще оформлении это оккультная тема, горящие свечи, алтарь какой-то с черепами и розой. Так, теперь поговорим о музыке. Ребята, это очень страшная музыка. Она нарочито сыро записано. Это звуки, идущие из каких-то мрачных сырых катакомб, где происходят вот эти оккультные ритуалы, где музыканты предаются неким сатанинским, наверное, оргиям или чему там они предаются, уж не знаю. Здесь постоянно медленный темп, медленный или среднескоростной темп. Неакцентированные барабаны и такой округлый бас, создающий постоянно какую-то такую небольшую раскачку, как бы пум,
Пум-пум-пум. Вот как-то так. Я бы сказал, что это точно Black Doom. Это Black, очень медленный, и на фоне вот этого сырого звука здесь еще скрим на немецком языке, скрим и гроул, который вот этот немецкий язык на фоне такого мрачного происходящего создает еще более мрачную атмосферу, какую-то особенно злобную. Вообще уже даже с первого прослушивания рифы достаточно запоминающиеся, уж про второй раз я и говорить не буду. Мне вот лично 8-я песня больше всех понравилась, здесь риф такой особенно зловещий. Ну и если немножко пошутить, то вообще вся атмосфера альбома, она мне напомнила одну песню такой старой группы русского рока «Звуки Му», 52-й понедельник. Вот послушайте ее, послушайте этот альбом, и может быть что-то вам покажется перекликающимся. Так, ребят, следующая группа, извините, если я неправильно буду называть название этой группы, это Лаукснос, наверное. Это группа из Сыктывкара. Играют они нечто похожее на Atmospheric Black, ну, к этому позже. Это, насколько я помню, уже третий их альбом, и причем все они объединены одной концептуальной лирической темой. Это про морские путешествия. И вот эта третья часть, которая рассказывает об окончании пути моряка, что ли, наверное, который утонул в результате кораблекрушения, шторма, и вот он погружается в морские пучины и предстает перед глазами, перед очами, как они тут в текстах говорят часто, морского царя, по всей вероятности. Вообще, если вот обратиться к теме лирики, здесь у них много всяких таких слов, как узрим, стезя, девы, былых, сей, созерцал. Ну, надеюсь, что это именно стилизация под поэзию там 19-18 веков нашей русской, а не реальное исполнение, нереальное понимание, как должна современная поэзия выглядеть. Что касается звука, это, как я уже говорил, атмосферный black metal или post-black metal, не знаю, кто как это называет. Звук достаточно обтекаемый, но с такими механистичными барабанами, которые навеивают мысли о драм-машинке все-таки. Вокал на альбоме харшевый, такой хриплый, но я бы не стал называть это прямо скримом. Вокал на русском языке, все достаточно понятно, и в то же время вот произношение русского языка в экстремальном вокале на данном альбоме, оно слух не режет, все как-то достаточно гармонично. И если вслушиваться в текст, который достаточно разборчивый, и ничем больше не заниматься, вот просто слушать музыку, то как-то втягиваешься, реально втягиваешься во всю происходящую картину. В паре вещей проскочил чистый мужской вокал и какая-то что-то типа мелодикламации какой-то. Ну, для меня вот лично это показалось некой ошибкой такой, потому что в свое время была у меня такая старинная группа, еще Неофрон. Я там тоже пытался на русском языке что-то петь, но сразу понял, что если не умеешь, вот реально не умеешь, то лучше не пытаться, потому что чистый вокал лучше отдать профессионалу. В одном из предыдущих видео я рассказывал о группе In Tenebris. Вот что-то перекликающееся между этими группами есть, хотя In Tenebris они такие более меланхоличные, я бы сказал. Других ассоциаций для себя, честно говоря, я не нашел, потому что вот, таких вот групп в духе атмосферик black metal или post black metal достаточно много, и они между собой, в общем-то, схожи во многом. Так, на сегодня мы заканчиваем. Все, что я хотел на сегодня, я показал. В следующем выпуске мы, скорее всего, рассмотрим творчество моей собственной группы Halter, Dead Doom Metal, Ярославль. Покажем все диски, которые у нас вышли, ну и немножко расскажем о самой группе. Ребята, слушайте музыку, ну и то, что вам особенно понравилось, то покупайте на компакт-дисках, винилах, на чем хотите. Поддержите музыкантов, чтобы они могли и дальше заниматься творчеством. Всем peace.